Думаете, Египет — это пирамиды на открытках, верблюды на закате и туристы с фотоаппаратами? Как насчет подземного коридора, где 25 гранитных гробов, весом по 100 тонн каждый, стоят там, куда по всем законам физики они попасть просто не могли? Сегодня мы спустимся в некрополь, под песком которого прячутся останки 40 тысяч человек, и большинство из них умерли в муках. Мы пройдем по городу, который один безумный фараон возводил, буквально перемалывая своих рабочих заживо. А в финале нас ждет место, о котором египетские жрецы знали, но молчали, потому что некоторые двери лучше не открывать. Готовы? Начинаем. Наш список открывает 13-е место, и оно уже с первых шагов ставит перед наукой вопросы, на которые до сих пор нет внятного ответа. Мы уходим под землю в нескольких километрах к северо-западу от Каира. Сухой горячий воздух пустыни резко сменяется сыростью и прохладой. Потолок над вашей головой опускается, стены сужаются. Свет фонаря выхватывает из темноты длинный, уходящий вдаль известняковый тоннель. И тут вы их видите. Это Серапеум Саккары. По обеим сторонам главного коридора, протянувшегося на несколько сотен метров вглубь горы, в скале вырублены глубокие прямоугольные ниши. В каждой нише саркофаг. 25 саркофагов из монолитного розового и черного гранита. Каждый высотой почти с двухэтажный дом. Каждый весит от 70 до 100 тонн. Теперь остановитесь и подумайте о следующем. Ближайшие месторождения, где добывали этот конкретный гранит, в Ассуане. Это почти 1000 километров вверх по Нилу. Каждый монолит переправляли на барже, тащили волоком через раскаленную пустыню, а затем опускали в подземный лабиринт, где коридоры узкие, повороты острые, а пространства для маневра нет от слова совсем. Современные инженеры провели расчеты. Чтобы сдвинуть один такой саркофаг по ровной твердой поверхности, потребуется усилия нескольких тысяч человек, работающих синхронно. Но здесь неровный подземный тоннель с поворотами в 90 градусов и перепадами высоты. Физика говорит, это невозможно, но они там стоят. И стоят уже 3000 лет. Когда французский египтолог Агюст Мариет первым проник сюда в 1851 году, он с трудом вскрыл несколько крышек и обнаружил то, чего никак не ожидал. Внутри ничего. Абсолютная кричащая пустота. Ни мумий, ни золота, ни погребальных сосудов, никаких следов органики. Официальная версия объясняет это просто. Здесь хоронили священных быков Аписов, земное воплощение бога Пэт. Но ни в одном из вскрытых саркофагов не найдено ни единой целой мумии быка. В нескольких — фрагменты костей. Чьи именно, установить не удалось. В одном из гробов лежала золотая перчатка, по размеру человеческая, в другом — несколько человеческих зубов. Один из саркофагов стоит с чуть сдвинутой крышкой весом в 27 тонн. С тех самых пор, как Мариет вошел сюда в 1851 году. За прошедшие 1,5 века ее так никто и не решился сдвинуть окончательно. В коридорах Серапеума нет сквозняков, нет шума. Там стоит абсолютная физически ощутимая тишина, которую нарушает только звук ваших собственных шагов по древнему камню. И по мере того, как вы идете вглубь мимо этих исполинских гробов, в голове нарастает один и тот же вопрос. Если это просто склеп для быков, зачем такие масштабы? Зачем гранит из Ассуана? Зачем 100 тонн усилий ради того, чтобы положить внутрь ничего? И почему крышка до сих пор не закрыта? Серапеум не пугает темнотой и криками. Он пугает молчанием. Тем, что все ответы, если они существуют, надежно заперты под 27 тоннами гранита, которые никто не решается сдвинуть. И эта нерешительность современной науки перед куском камня говорит о многом. Но это лишь начало нашего путешествия, потому что следующее место нашего рейтинга хранит тайны не одного безымянного гроба, а 40 тысяч безымянных смертей. 12-ю строчку нашего рейтинга занимает открытие, которое произошло не благодаря годам дорогостоящих экспедиций, не благодаря спутниковым технологиям и государственным программам. Его совершил осел. В 1996 году в оазисе Бахрия
маленьком клочке зелени среди дюн западной пустыни. Примерно в 400 километрах к юго-западу от Каира животное местного смотрителя храма оступилось и по колено ушло в неожиданно провалившийся под копытами песок. Когда хозяин спустился следом с фонарем, он понял, земля здесь — это не просто земля. Под поверхностью простиралась система погребальных камер, одна за другой. И в этих камерах лежали мумии, не дюжина, не сотня. По самым осторожным оценкам специалистов Высшего совета по древностям Египта, в этом некрополе покоится от 10 до 40 тысяч человек. Место получило название «Долина золотых мумий» и поначалу казалось триумфом. Позолоченные маски, расписные картонажные оболочки с изображениями Осириса и Анубиса. Фигурки богов-защитников, аккуратно уложенные рядом с каждым телом. Все это указывало на людей со средствами, чья загробная жизнь была обустроена с заботой и вниманием. Но когда антропологи начали системно исследовать скелетный материал, картина резко изменилась. Кости фиксировали масштабные следы хронических заболеваний, признаки тяжелой анемии, деформации суставов от многолетней непосильной нагрузки, критически низкое содержание питательных веществ в костной ткани, биохимический маркер хронического голода. Среди мумий оказалось аномально большое количество молодых людей и детей, значительно больше, чем объясняется средневозрастной смертностью любой здоровой популяции. В одной из погребальных камер исследователи обнаружили ряды детских захоронений, плечом к плечу, без индивидуальных саркофагов, без масок, без фигурок богов. Просто тела, завернутые в ткань и уложенные в ряд, как поленья. Дети, которых даже не удосужились похоронить по-человечески. Но самое тревожащее не это. Из 40 тысяч предполагаемых захоронений к сегодняшнему дню официально раскопаны и изучены чуть больше 800. Это меньше 2%. Египетские власти намеренно остановили масштабные раскопки. Официально из-за нехватки финансирования и условий хранения. Но среди египтологов давно ходит другая версия. Просто никто не уверен, что именно найдут, когда доберутся до самых нижних уровней некрополя. 38 тысяч человек до сих пор лежат там, в темноте, под песком и ждут. Но если в Бахрии смерть хотя бы анонимна, то на 11-м месте нашего списка она смотрит на вас прямо в глаза. 11-е место в самом сердце современной Александрии. Прямо под жилыми кварталами, под дорогами, по которым ездят машины, под кафе, где туристы пьют чай, уходит вглубь самый большой из известных погребальных комплексов эллинистическо-египетского периода. Его называют катакомбы Ком-эш-Шукафа, что в переводе с арабского означает примерно так – «холм черепков». Это название он получил потому, что столетиями жители района случайно наступали на осколки керамики и фрагменты костей, торчащие прямо из земли. Открыт он был в 1900 году, снова с помощью животного. Осел провалился в шахту и упал на самый нижний уровень. Никто из тех, кто спустился следом, не был готов к тому, что увидел. 3 уровня, уходящих вглубь, лестницы, высеченные в скале. Главный зал с ротондой, от которой расходятся ходы в 7 разных сторон. Колонны, украшенные смешением египетского и греческого стилей одновременно. Верх, где головы богов выполнены в чисто египетской манере, и тут же тело в римской тоге. Этот эстетический гибрид – свидетельство эпохи, когда 3 культуры переплавлялись в одну. Но не это делает это место жутким. Жутким его делает зал Каракалла. В самой дальней части катакомб – огромный зал, получивший имя в честь римского императора, посетившего Египет в 215 году нашей эры. По официальной версии – обычный визит. По тому, что нашли в этом зале, иначе не скажешь, массовая расправа. Зал плотно забит смешанными останками людей и лошадей. Кости перемешаны, хаотично сброшены в кучи без какого-либо погребального порядка. Часть скелетов обезглавлена. По косвенным свидетельствам, Каракалла во время Александрийского визита устроил резню среди городской молодежи, якобы оскорбившей его честь. Тела просто сбросили сюда и забыли. Сегодня вы можете туда
спуститься, пройти по этим коридорам, встать в центре ротонды и посмотреть вверх на каменный потолок, под которым 1800 лет назад кто-то задыхался в последний раз. Экскурсионные группы сюда водят. Вспышки фотоаппаратов, туристические сандалии по полированному камню. И нигде ни одной таблички с именами тех, кто здесь лежит. Но там, где история помнит хотя бы имя злодея, как в Александрии помнят Каракаллу, следующее место в нашем списке посвящено человеку, само имя которого египтяне пытались стереть с лица земли навсегда. 10 место – это не просто жуткое место. Это жуткая идея, воплощенная в камне и костях. Примерно в 300 километрах к югу от Каира на восточном берегу Нила, среди голых известняковых скал. В 1346 году до нашей эры началось строительство нового города. Фараон Аменхотеп IV, вошедший в историю под именем Эхнатон, принял решение, не имеющее аналогов в египетской истории. Он отверг весь египетский пантеон, объявил всех богов ложными, закрыл храмы по всему Египту, отстранил жречество от власти и провозгласил единственным богом солнечный диск – Атон. Себя же объявил его единственным земным воплощением, а потом приказал построить с нуля совершенно новую столицу на пустом месте в пустыне и дал ей срок – 4 года. А Акитотон, горизонт Атона, вырос в рекордные сроки. Дворцы, храмы, жилые кварталы, широкие улицы – все для нового миропорядка, где один человек заменил собой весь духовный универсум древней цивилизации. Рабочие гибли прямо на стройке. Это уже известно не как легенда, а как факт, по результатам раскопок в рабочем некрополе Амарны, проведенных экспедицией Пенсильванского университета в 2000-х годах. Скелеты рабочих показали системные следы тяжелых производственных травм, раздробленные позвонки от переноски тяжестей, переломы конечностей, зажившие криво, без медицинской помощи. Треть исследованных скелетов – подростки, дети, надорванные на строительстве города, который через 17 лет перестанет существовать, потому что Эхнатон умер. Его преемники, включая молодого Тутанхамона, немедленно все отыграли назад. Город закрыли, жрецы вернулись к власти. Имя Эхнатона приказали уничтожить повсюду, сбить с рельефов, выскрести из картушей, вычеркнуть из списков фараонов. Его называли просто «враг» или «тот, кого не было». Акитотон опустел за несколько лет. Жители разошлись. Храмы разобрали на строительный материал. Пустыня поглотила улицы. Сегодня на месте Амарны деревня Эль-Амарна. Несколько туристических автобусов в неделю, рассыпающиеся основания стен, и некрополь рабочих, где в засыпанных известняком могилах лежат дети надорванные ради идеи безумного бога-фараона, которого потом сделали несуществующим. Место, которое стерли с карты истории, но которое отказывается исчезнуть окончательно. Однако если Амарной – это история о человеке, уничтожившем все вокруг себя при жизни, то 9 место нашего рейтинга – это история о том, что существовало еще до письменности, до фараонов, до самого понятия «история». 9 место находится в Абидосе, городе, который тысячи лет считался воротами в загробный мир. Именно здесь, по египетским верованиям, была погребена голова Осириса, убитого и расчлененного своим братом Сетом. Именно сюда каждый год со всего Египта приходили паломники, чтобы хотя бы раз в жизни умереть символически и воскреснуть рядом с Богом. Но нас интересует не сам Абидос. Нас интересует то, что находится позади храма Сети I. Там, в яме, уходящей вниз на 8 метров ниже уровня грунтовых вод, стоит сооружение, которое египтологи официально называют Осирионом, и которое ставит под сомнение все, что мы думаем о хронологии египетской цивилизации. Первые исследователи, добравшиеся до него в начале XX века, были потрясены не орнаментами, не росписями. Они были потрясены масштабом и примитивной, дикой монументальностью конструкции. Гигантские блоки красного гранита, каждый весом по 100 тонн, уложены без раствора с точностью до долей миллиметра. Центральный зал
окружен искусственным островом, и этот остров буквально плавает в подземных грунтовых водах, которые просачиваются сквозь песчаник и постоянно заполняют пространство вокруг него. Сети I, фараон XIII века до нашей эры, официально считается строителем Осириона. Но стиль кладки не имеет ничего общего ни с одним другим сооружением эпохи Сети. Тот же тип кладки – гигантские необработанные блоки, без декора, без надписей, без украшений. Встречается только в нескольких других местах на планете, и почти все они датируются периодом значительно более ранним, чем любая известная нам египетская цивилизация. Ряд египтологов неофициально называет Осирион допотопным сооружением, то есть построенным до эпохи, которую мы называем Древним Египтом. Официальная наука этого не признает, но и объяснить несоответствие стилей не может. Сегодня Осирион наполовину затоплен. Темная зеленая вода стоит в центральном зале, покрывая пол плотным ковром водорослей. Гранитные блоки уходят в эту воду, исчезая в темноте. На поверхности острова растет дерево, маленькое, кривое, чьи корни сквозь трещины пробились к воде 3 метра ниже. На стенах редкие надписи, добавленные при Сети и его преемниках. Но сама конструкция молчит. Она молчала еще до того, как египтяне придумали, что сказать. И пока ученые спорят о возрасте Осириона, туристические группы всего в 100 метрах от него восхищаются цветными рельефами храма Сети, потому что Осирион в яме, мокрый, без подсветки, без таблички с объяснениями. Просто гигантские блоки, просто черная вода, просто тишина глубже, чем любая тишина, которую вы слышали раньше. Но то, что молчит в подземных водах Абидоса, все же имеет хоть какой-то видимый масштаб. А 8-е место нашего рейтинга – это про то, чего вы не видите, про то, что прячется прямо у вас под ногами, под самым знаменитым местом на Земле. 8-е место, и мы, наконец, добираемся туда, где вы, возможно, уже бывали. Плато Гиза, 3 пирамиды, Сфинкс, миллион фотографий в Инстаграм. Все выглядит знакомо, не правда ли? Но вот чего не показывают на открытках. В 1837 году британский полковник Говард Вайс, взрывая одну из боковых шахт пирамиды Хеопса, случайно обрушил часть скальной породы и обнаружил ход, ведущий вниз, не в пирамиду, под нее. В 1978 году группа исследователей под руководством японского профессора Сакудзи Йосимуры провела радарное сканирование плато. Результаты засекретили немедленно. Египетские власти объявили, что данные не окончательны. Группу попросили свернуть работы, но перед этим данные утекли в профессиональное сообщество. Радар показал, под плато Гиза существует система тоннелей, обширная, разветвленная, уходящая на несколько уровней вглубь. Некоторые полости настолько велики, что в сканирующем изображении выглядят как целые залы. В 1998 году аналогичное сканирование провела американо-египетская группа. Результаты снова засекречены. Доступ к плато для независимых исследователей после этого заметно ужесточили. Что именно там внизу, официально неизвестно. Неофициально среди египтологов, не боящихся потерять финансирование, ходит версия о том, что под Гизой существует погребальный город. Не просто некрополь рабочих, построивших пирамиды, такой некрополь нашли в 1990 году восточнее плато, и он хорошо изучен. Речь о чем-то большем, о подземном комплексе, который, возможно, существовал еще до того, как Хеопс приказал заложить первый блок своей пирамиды. Есть кое-что еще. В жреческих текстах позднего периода встречается упоминание зала Акаш, подземного хранилища, где хранятся записи о всех знаниях, существовавших до Великого потопа. Египтяне называли его «залом двух истин». По их описаниям, вход в него где-то под лапами сфинкса. В 1990-х годах американский исследователь Джон Энтони Уэст с командой бурильщиков-геологов зафиксировал под левой передней лапой сфинкса прямоугольную полость правильной формы, размерами примерно 9 на 12 метров, глубиной около 8. Египетские власти запретили дальнейшее бурение в тот же день, когда пришли результаты. Прямоугольная полость правильной формы – неприродное образование.
Это сделали руки. Чьи именно? Вопрос, на который официальная наука пока предпочитает не отвечать. Каждый день тысячи туристов фотографируются на фоне пирамид. Наступают ногами на известняк, под которым, возможно, скрыт ответ на главный вопрос египтологии. Кто все это построил и зачем? Никто из них не смотрит вниз. Никто не думает о том, что самая известная туристическая точка планеты может быть буквально крышкой над тайной, которую намеренно не хотят открывать. Под вами Гиза, над вами солнце Египта, а между 8 метров темной полости, вход в которую закрыт не железной дверью, а кое-чем куда более непробиваемым – официальным молчанием. Но молчание бывает разным. На 7-м месте нашего рейтинга – место, которое кричит. Не метафорически. По документальным свидетельствам, его стены буквально впитали в себя звуки, которые не должны были существовать ни в одной цивилизации, называющей себя «великой». 7-е место, и мы идем туда, где строили смерть. Буквально. На западном берегу Нила напротив Луксора, в узкой известняковой лощине между двумя грядами скал, прячется деревня. Небольшая, компактная, окруженная стеной. Дер-эль-Медина. Официальное название переводится просто «монастырь в городе», но никакого монастыря здесь никогда не было. Здесь жили люди, которые из поколения в поколение почти 500 лет подряд вырубали в скалах долины царей гробницы для фараонов. И только для фараонов. Их называли слуги вместе истины, элита рабочих. Обученные резчики, художники, архитекторы. Они знали все, план каждой царской гробницы, все ловушки, все тайные ходы, расположение погребальных камер. Они знали то, чего не должен был знать никто посторонний. Именно поэтому они не могли уйти. Деревня была закрыта не символически, физически. Вход и выход только с разрешения. Периметр охраняли специальные надзиратели меджей. Контакты с жителями соседних городов были строго ограничены. Письма, которые рабочие отправляли родственникам в Луксор, проверялись. Все, что эти люди знали о царских захоронениях, должно было умереть вместе с ними. Но они не молчали между собой. В 20 веке египтологи собрали и расшифровали тысячи остроконов, черепков известняка и керамики, на которых жители Дер-эль-Медина записывали все, что происходило в деревне. Это первый в истории человечества массив личных документов обычных людей. И то, что там написано, заставляет кожу идти мурашками. Судебные протоколы деревенского суда фиксируют обвинения в некромантии. Жители обвиняли друг друга в том, что ходят ночью к гробницам и вызывают духов умерших фараонов. Не как метафора, как уголовное обвинение с конкретными именами, датами и свидетелями. Несколько документов описывают то, что в переводе звучит как «нашептывание мертвым». Ритуал, при котором живой человек оставлял письмо в уже запечатанной гробнице, прося покойника навредить врагу. Найдены сами эти письма. В некоторых из них конкретные проклятия с именами людей, которых авторы хотели видеть мертвыми. В 1159 году до нашей эры рабочие Дер-эль-Медины совершили то, что вошло в историю как первая задокументированная забастовка в истории человечества. Они бросили инструменты, вышли за периметр деревни, сели прямо у ворот чиновничьих складов и отказались работать. Причина – им месяцами не выдавали паёк. Зерно, масло, рыбу. Чиновники тянули время, успокаивали, обещали. Рабочие не двигались. Это были люди, которые знали, где лежат фараоны, которые знали все ходы в гробнице, которые сами же вырубили, которые сидели без еды перед воротами склада и прекрасно понимали, что власти не могут позволить себе не уступить им публично, не просто их убить. В итоге зерно выдали, но история на этом не заканчивается. Среди остроконов есть список неофициальный, написанный одним из деревенских песцов во время беспорядков. В нем имена рабочих, которые ходили не туда, куда следует, в ночные часы. Рядом с несколькими именами пометка о человеке, который якобы мог общаться с умершими фараонами. Не как метафора.
как уголовное обвинение с конкретными именами, датами, свидетелями. 6-е место, и мы говорим о сооружении, которое больше не существует. Почти. Но то, что о нем известно, достаточно, чтобы оно заняло позицию, которую заслуживает. Примерно в 100 километрах к юго-западу от Каира у края Фаюмского оазиса стоит то, что осталось от пирамиды фараона Аменемхата III. 12 век до нашей эры по одним данным, 19 по другим. Сама пирамида сейчас просто груда разрушенного кирпича-сырца высотой с трехэтажный дом. Смотреть ни на что. Большинство туристических маршрутов ее игнорирует. Но рядом с пирамидой, точнее под землей рядом с ней, находилось то, что древние греки называли лабиринтом. И именно о нем наш разговор. Геродот посетил Египет в V веке до нашей эры и оставил описание, которое историки долгое время считали преувеличением или выдумкой. Вот что он написал дословно. «Я видел этот лабиринт, он выше всякого описания, если бы собрать вместе все стены и великие сооружения, возведенные греками, то и тогда они уступили бы этому лабиринту и по труду, и по расходам. Пирамиды тоже выше всякого описания, и каждая из них равна многим творениям греков, а лабиринт превосходит и пирамиды». Геродот не поэт, это историк. Человек с измерительными инструментами и привычкой фиксировать факты. И он написал, что лабиринт Хавары превосходит пирамиды. По его описанию 3000 комнат, 1500 над землей, еще 1500 под ней. В верхние залы Геродота смотрел лично, в нижние его не пустили. Жрецы сказали, что там захоронены священные крокодилы и тела фараонов, и посторонний вход закрыт. Геродот не настаивал. Судя по его тону, благоразумно. Страбон, посетивший Египет, позднее подтвердил: подземная часть существует огромно и недоступна для осмотра. Диодор Сицилийский написал, что именно лабиринт Хавары послужил образцом для критского лабиринта Минотавра. То есть греки буквально позаимствовали идею у египтян. 3 независимых античных источника, 3000 комнат. Подземный уровень, куда не пускали никого постороннего. Что там было? Что настолько важного хранилось в этих 1500 подземных залов, что жрецы закрывали вход даже для иностранных историков, которые просто хотели посмотреть? В XIX веке итальянский египтолог Луиджи Вакки начал раскопки на месте лабиринта и понял масштаб катастрофы. Комплекс был разобран целенаправленно, методично, буквально по камню. Когда — неизвестно, кем — неизвестно, зачем — неизвестно. От 3000 залов, поразивших Геродота, к XIX веку не осталось ровно ничего. Только фундаментные канавки в песке, только осколки колонн. Только ямы от вырванных с корнем монолитов. Флиндерс Петри, один из основателей современной египтологии, подтвердил: он существовал. И заключил: кто-то намеренно и очень тщательно стер это сооружение с поверхности земли. 5-е место. Пирамида, которую называют сломанной или проклятой, в зависимости от того, кого спросить. Мидум находится примерно в 100 километрах к югу от Каира. Со стороны это выглядит странно, как будто кто-то поставил посреди пустыни несколько вертикальных колонн из камня, забыл их облицевать и ушел. Вокруг основания гигантская гора обломков, миллионы тонн известняковой крошки, осыпавшейся и рухнувшей со склонов. Пирамида не разобрана мародерами, она разрушилась сама. А официальные во время строительства, которые датируются правлением фараона Снофру, отца Хеопса, около 2600 года до нашей эры. Это была первая попытка строительства правильной пирамиды с гладкими наклонными гранями, а не ступенчатой. Архитектор, предположительно тот же Имхотеп или его последователи, изменил угол наклона прямо в процессе, добавил внешнюю облицовку поверх уже готовых ступеней, и в какой-то момент конструкция не выдержала собственного веса. По консервативным расчетам, при обрушении погибло несколько сотен человек, по менее консервативным — несколько тысяч. Но в пирамиде Мидум есть кое-что помимо архитектурной катастрофы. Кое-что, о чем в туристических буклетах не пишут.
В 20-х годах прошлого века египтолог Алан Гардинер изучал погребальный инвентарь мастаб, надгробных сооружений, окружающих пирамиду, и наткнулся на нечто необъяснимое. Несколько гробниц вельмож содержали нестандартные погребальные тексты, необычные заупокойные молитвы, нестандартные формулы из книги мертвых. Там были описания, подробные клинические описания того, что происходило с живыми людьми, которых замуровывали внутри строящейся пирамиды намеренно, не случайно, намеренно. Египтологи долго спорили об интерпретации этих текстов. Официальная позиция – это метафорические описания ритуального умирания и воскресения в контексте погребальных практик. Возможно. Но несколько независимых переводчиков, работавших с оригинальными текстами, указывают на слишком конкретные детали. Описание физических ощущений, описание звуков, которые издает камень, оседающий под собственным весом, описание темноты, которая наступает, когда последний блок встает на место. Это написано от первого лица. В 2019 году группа итальянских и египетских инженеров провела сейсмический анализ сохранившейся части пирамиды и обнаружила 3 незарегистрированных полости во внутренней структуре. Не тоннели, не шахты, просто полости правильной прямоугольной формы. Слишком маленькие для погребальных камер, слишком большие для строительных допусков. Что в них, неизвестно. Вскрытие требует разрешения Министерства древности Египта. Разрешение не выдано. Вокруг пирамиды Медум горы щебня высотой с 4-этажный дом. Туристов сюда почти не возят. Просто сломанная пирамида посреди пустыни, из которой торчат каменные ребра, как кости из засохшей плоти. Местные жители называют ее проклятой и обходят стороной. 4-е место, и мы уходим туда, где все началось. Не в переносном смысле, в буквальном. Иераконполь – один из старейших городов в истории человечества. 5000 лет до нашей эры, задолго до Хеопса, задолго до пирамид, задолго до самого понятия «фараон». Здесь жили первые египтяне, которые только нащупывали идею государства, власти и того, что происходит после смерти. И вот именно здесь археологи обнаружили то, что поставило под сомнение весь романтический образ Древнего Египта, который нам рисовали в учебниках. Раскопки в Иераконполе идут с конца XIX века. Но по-настоящему страшные находки начались в 80-х годах, когда американская экспедиция под руководством Барбары Адамс начала систематически расчищать элитные погребения доисторического периода, так называемые захоронения локалитет-6. И чем глубже они копали, тем отчетливее становилась картина, которую никто не хотел видеть. Вокруг главных погребений, тех, где лежали вожди и правители этого раннего общества, располагались спутниковые могилы, небольшие, аккуратные. В каждой один человек, молодой, физически здоровый, без следов болезней, характерных для той эпохи, без признаков голода и с характерными следами на костях, надрезами в местах крепления крупных мышц и разрубленными шейными позвонками. Их не хоронили, их убивали специально, в момент смерти хозяина главной гробницы. Это была не спонтанная жертва и не наказание. Это была система. Логистически выверенная, ритуально обоснованная система умерщвления людей для того, чтобы они сопроводили правителя в загробный мир. Слуги, охранники, возможно, любимые наложницы. Все молодые, все здоровые, все убитые в один день. По количеству спутниковых захоронений вокруг одной только гробницы хозяина локалитета 6 их насчитали более 12. Только подтвержденных. Сколько еще не раскопано, никто не знает, потому что территория некрополя Иераконполя до сих пор исследована меньше, чем на треть. Но список жертв не ограничивался людьми. Рядом с погребениями вождей нашли ямы с животными, не съеденными на поминальном пиру, убитыми и захороненными целиком. Слоны, гиппопотамы, бабуины, крокодилы, дикие кошки. Животных, которых явно содержали в неволе специально для этого момента. Это был не зоопарк, это был склад живых существ, ожидавших своей очереди умереть. В 2009 году исследователи обнаружили еще одно животное.
леопарда, цепи на лапах, сросшиеся кости. Оно жило в плену долго, до того, как было убито. Если Иераконполь – это жертва, принятая как норма, то третье место нашего рейтинга – это история о жертве, которую пытались скрыть. Третье место, и здесь все начинается с папируса. 881 год. Египетские власти уже несколько лет знают, что на рынке антиквариата появляются предметы из царских гробниц. Вещи, которые не должны нигде всплывать, потому что все известные царские захоронения давно опечатаны и взяты под охрану. Значит, где-то есть источник, где-то есть тайник, о котором знает кто-то посторонний. Следствие выводит на семью Абда-эль-Расул из деревни Курна на западном берегу Нила, деревни, жители которой поколениями промышляли тем, что находили в скалах. Под давлением один из братьев ломается и ведет следователей к вертикальной шахте в скале глубиной 11 метров. Никаких указателей, никаких табличек. Просто дыра в известняке, которую семья Абд-эль-Расул знала уже 10 лет и методично грабила. Когда Гастон Масперо, директор египетской службы древностей, первым спустился в эту шахту, он оказался в горизонтальном коридоре, уходящем вглубь горы, и по обеим сторонам, просто сваленные вдоль стен и аккуратно уложенные в штабеля, стояли и лежали мумии. Десятки с картушами на бинтах, с ярлыками из дерева: Аменхотеп I, Тутмос II, Тутмос III, Сети I, Рамсес II, Рамсес III. Масперо стоял в коридоре, где лежали тела людей, правивших величайшей империей древнего мира. Мумии были перенесены сюда жрецами примерно в XI веке до нашей эры, чтобы спасти их от мародеров, которые тогда вскрывали царские гробницы одну за другой. Жрецы собирали фараонов по всей долине царей и прятали в этой тайной шахте 40 мумий. Тайник, о котором не знал никто 3000 лет. Но среди 40 мумий была одна, которую Масперо немедленно выделил. Настолько, что она не давала покоя египтологам следующие 150 лет. Эту мумию назвали «неизвестный мужчина Е». Он был завернут не в льняные бинты, как все остальные, в овечью кожу. В Древнем Египте овечья шкура считалась ритуально нечистой. Ее использование при захоронении означало намеренное лишение человека загробной жизни. Это не случайность, это приговор. Руки его были связаны за спиной, прямо под кожаными пеленами. Ноги скрючены и стянуты. Тело скорчено, не вытянуто в позе вечного покоя, как у всех египетских мумий, а сведено в судороге. И лицо, рот широко открыт, голова запрокинута. Черты лица искажены в выражении, которое нельзя интерпретировать никак иначе. Это крик, это агония, это момент смерти, остановленный и сохраненный на 3000 лет. Когда в 2012 году египетско-итальянская группа ученых провела ДНК-анализ мумии. Результат поставил все на свое место. Неизвестный мужчина Е, молодой мужчина, 20-25 лет. Генетически прямой родственник Рамсеса III. Сын, а теперь вспомните Рамсеса III. В 2012 году, том же году, что и ДНК-анализ мумии, группа исследователей из Болонского университета провела компьютерную томографию мумии самого Рамсеса III и обнаружила под слоями бинтов на горле глубокий порез, чистый. Одним движением он прорезал трахею, крупные сосуды, вплоть до позвоночника. Рамсес III был убит в собственной спальне. А теперь вспомните Рамсеса III, и второе место нашего рейтинга наконец становится понятным, что имелось в виду в конце прошлой части. Второе место, и наконец становится понятным, что имелось в виду. Не один человек, тысячи, и система настолько совершенная в своей жестокости, что ее буквально вырезали в камне на высоту трехэтажного дома и оставили стоять под открытым небом на 3000 лет. Для всех желающих посмотреть. Мединет-Абу находится на западном берегу Нила, в нескольких километрах от Луксора. Это заупокойный храм Рамсеса III, того самого, которого убили в собственной спальне и чей сын кричит в стеклянном кубе Каирского музея.
Храм построен около 1180 года до нашей эры и является одним из самых хорошо сохранившихся во всем Египте. Краски на рельефах до сих пор живые – синий, красный, охра, белый. Туристы фотографируют эти краски, восхищаются масштабом пилонов, публикуют снимки в социальных сетях с подписью «Невероятно красиво». Никто из них, как правило, не читает того, что написано на этих рельефах, потому что на информационных табличках для туристов переводов нет. А если бы были фотографий стало бы значительно меньше. На внешних стенах первого пилона главных ворот храма изображены батальные сцены. Рамсес III в нескольких кампаниях против ливийцев и народов моря. Египетские солдаты на поле боя, убитые враги. Египетские солдаты, отрезающие правые кисти рук у мертвых врагов, как доказательство уничтоженного противника. В случаях, когда враг оказывался необрезанным, народы моря, пришельцы с севера, вместо кистей отрезали фаллосы, чтобы отличить от союзников египтян при подсчете. Солдаты несут эти части тел в специально отведенное место, а там-то в тени навеса, на складных стульях, сидят писцы с папирусом, с тростниковыми перьями и считают. Не приблизительно, немного, точно. Итоговая цифра вырезана в камне рядом с изображением – 12 535 кистей из одной компании. Это не поэзия победы, это не художественное преувеличение, это бухгалтерский отчет, систематическая документация государственного насилия, организованного с точностью до единицы. Писцы, считающие отрубленные руки, это не метафора власти. Это должностная инструкция, выполненная в строгом соответствии с регламентом. Именно это Рамсес III считал достижением, достойным вечной памяти. 12 535. Записано, задокументировано, сохранено. Но в Мединет-Абу есть кое-что еще. В 1855 году при раскопках в непосредственной близости от храма был найден большой папирус Хариса. Длиной 42 метра – это самый длинный из известных папирусов в истории египтологии. В нем записаны все хозяйственные сделки, пожертвования храмом и государственные решения Рамсеса III за 40 лет правления. Заканчивается документ его смертью. Тем самым убийством, о котором мы говорили на третьем месте. Первое место – добро пожаловать. 30 километров к югу от Каира. Некрополь Саккара – один из крупнейших погребальных комплексов в истории человечества, занимающий несколько квадратных километров песчаника и известняка. Здесь стоит ступенчатая пирамида Джосера, старейшая каменная пирамида на планете. Здесь тысячи мастаб, шахт, подземных коридоров. Здесь работают археологи с XIX века и каждые несколько лет находят что-то новое. Но нас интересует не это. Нас интересует то, что находится в северной части некрополя, под землей, в месте, которое официально называется Серапеум. В 1851 году французский египтолог Огюст Мариет читал географию Страбона, древнегреческого историка, посетившего Египет около 7 года до нашей эры. Страбон написал мимоходом: в Мемфисе есть Серапеум, в месте настолько песчаном, что ветры наносят дюны прямо на дорогу. Некоторые из сфинксов, которых я видел, были засыпаны по голову, другие — наполовину. Из чего можно заключить, какой опасности подвергается тот, кто идет туда пешком в бурю. Мариет взял эту фразу буквально. Он нашел ряд засыпанных сфинксов, аллею, уходящую в песок. Пошел за ними и оказался перед входом в шахту, которую никто не открывал 3000 лет. Он спустился. То, что он увидел внизу, заставило его остановиться и просто стоять в тишине. Главный коридор 335 метров длиной, 3,5 метра шириной, 4 метра высотой, вырублен целиком в живой скале, по обе стороны через равные промежутки ниши. В каждой нише саркофаг из гранита, ассуанского красного гранита, добытого в 90 километрах к югу и каким-то образом доставленного сюда и опущенного под землю. Мариет подошел к ближайшему саркофагу и провел по нему рукой. Поверхность была отполирована до зеркального блеска. Он увидел свое отражение в граните.
точное, четкое, как будто каменщик закончил работу вчера. Саркофаги Серапеума — 24 штуки в нескольких галереях, каждый из цельного гранитного монолита. Средний вес — от 65 до 70 тонн. Самый большой, предположительно, 80 тонн. Крышка каждого около 27 тонн. Чтобы ее сдвинуть, по расчетам инженеров, требовалось не менее 80 обученных человек, работающих синхронно с системой рычагов. Но это не самое невероятное. Крышки подогнаны к основаниям с точностью, которую египтологи описывают термином «оптический контакт». Это означает, поверхности прилегают друг к другу настолько плотно, что между ними невозможно просунуть лист бумаги. Не щепку, не нитку, лист бумаги. Это точность в граните в XVIII веке до нашей эры. Без стали, без современных инструментов, без лазерных измерительных систем. Как? Ответа нет. Но это все еще не самое странное. Когда Мариэтт начал вскрывать саркофаги один за другим, внутри, за исключением одного, с нетронутой печатью было пусто. Ни мумии, ни артефактов, ни надписей, указывающих, кто должен был там лежать. Просто отполированный гранитный ящик. Пустой, запечатанный с точностью до тысячных миллиметра. 3000 лет под землей. 13 мест. Каждая из них существовала. Каждая задокументирована. Каждая до сих пор там,